Всем салам алейкум, приехала машина ВАЗ-2114. Шумит постоянно. Вот он шум, скрип. Сейчас скинем полку, поставим новую полку, посмотрим, насколько скрипа меньше станет и станет ли вообще его меньше. Разницу посмотрим. Скинул полку. Вот здесь, ребята, саморезы. Раз, два. И такая же тема на этой стороне. Они расслаблены. Закручиваем и шум. Видите, как музыка поет. Нету никакого звука. Сейчас почистим, наклеим сюда виброизоляцию. Туда закинем полку. Эта полка, вот она, превратилась в букву О. Тоже наш клиент с музыкой двигается. Так, виброизоляция нужна. Так, почистили, накинули сюда, сюда тоже. Сейчас закинем полку. Кинули полку сверху, вот она. Давим. Чуть-чуть, может быть, небольшой шум есть, но такого шума уже нету. Сразу вид стал покрасивше у машины. Так, сюда смотреть нельзя. Вот такая вот сейчас. Динамики тоже закрутим. Все. Не скрипит. Да. Четко. Результат есть.